Друзья, приветствую! Сегодня у нас на ремонте, а оказалось не на ремонте, а просто на обслуживании сушильная машина Bosch 4 серии. Значит, какая проблема? Были посторонние звуки при вращении барабана. Подозревал ролики. Оказалось все проще. Было очень много пыли, она просто была везде. Забилась, ей 7 лет, и хозяйка ни разу ее не вызывала мастера обслуживать. Было все забито прямо здесь. И вот на места, где вот ролики держат барабан, вот на этих местах, было очень набито много грязи. Вот они создавали вот этот шум. Полностью пришлось ее разобрать. Ну, тут пыли было от одежды на маленькую подушку. Все разобрал, почистил, собрал, все работает. Хозяйке будет рекомендация, ну хотя бы раз в год вызывать мастера и обслуживать.